Если ты хочешь, чтобы твоя кожа скрипела от чистоты, то эта пенка для умывания точно для тебя. Пенка бережно очищает кожу без пересушивания, мягко отшелушивает роговевшие клетки и разглаживает кожу благодаря комплексу кислот в составе. Имеет мягкую кремообразную текстуру, а также благодаря растительным компонентам в составе алоэ веры, зеленый чай центеллы азиатской оказывает противовоспалительное действие. Необходимое количество средства нужно вспенить в руках и равномерно нанести на влажную кожу. И посмотрите, какой классный результат. Кожа невероятно чистая, мягкая и бархатистая. Артикул в описании.